Всем привет, друзья! Сегодня мы будем делать, как можно сказать, дубовый рико. Да, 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 снежинки, да? А ну дай, тонко. И сейчас буду вырезать. Давите. Сначала вы вот так делаете, поняли? Отрезайте половинку. на отстике. Якщо ви стільки відріжете, то у вас вийде э, снежинка. Отак. По Посередині ріжте, то у вас вийде зірка. І дивіться, ми отрізали, так? Да? То оцю дивіться, як треба. Нам пригодиться делати отак. потом раскрываем и сделаем вот так. И потом вот так. Видите, вот так у нас получилось. Вот дальше. Нарисовывайте тут 33. тридцать вот 33 нам означает, когда надо вот тут разрезать. Вот так, напополам. Сделай ты звужим. Так дальше. Откладывай. Потом. Дивися. Делаем. <клёжь> дальше и так дальше. И потім еще вот так. И дивися. Вот так раскладываете, да? Берите учу штуку, потом раскрывайте клей, раскрывайте дальше, вот так делайте и потом вот всю половинку и учу половинку замажьте, потом вот так сделайте, Как она приклеилась а вот всю сторону вот так. Там вот до желтого притягнулось, а вот до какого другого вашего колера. Так сделали. Ну, надо тут очень сильно промазать. Так, промазали. Так, дальше. Вот так делаем. Приклеиваем. Бачите, мы вот такую сделали.